Смотрите повнимательнее на то, чем и когда болели ваши родственники. Возможно, вы обнаружите там что-то подозрительное. А значит, нужно провериться. Те, кто меня сейчас смотрит, скорее всего, доживут лет до 80, а то и дольше. Это хорошая новость, но в ней есть небольшой изъян. Дело в том, что чем дольше мы живем, тем с большей вероятностью мы заболеем раком. В развитых странах, например, вот в Англии, где люди живут как раз до 80 лет, раком заболевает половина населения, а четверть людей от него умирает. И несмотря на то, что каждый месяц появляется очередная новость о том, что ученые придумали какую-то волшебную таблетку от рака, скорее всего, через несколько десятков лет, когда, например, я доживу до своего рака, мне 29 лет, рак все еще будет очень тяжелым заболеванием, которого надо постараться избежать. Для того, чтобы не болеть, надо разобраться, откуда рак берется. Рак – заболевание генетическое. Он возникает из-за генетических мутаций. Клетка, в которой произошла мутация, начинает вести себя странно, быстро делиться, у человека возникает опухоль, через несколько лет он может умереть от рака. В 90% случаев мутация, которая приводит к возникновению рака, возникает в клетке взрослого организма. То есть, вот, допустим, стою я сейчас перед вами, вот здесь, в клетке эпителия кожи, у меня возникла мутация. Через 10-20 лет у меня может возникнуть рак кожи на пальце. Это, конечно, очень маловероятное событие. Такие случаи называются спорадическими формами рака. И мы более-менее знаем, что делать, чтобы реже болеть спорадическими формами рака. Это очень скучные советы. Грубо говоря, нужно вести здоровый образ жизни. Нужно меньше пить, не курить, не загорать, заниматься спортом, не ругаться матом практически, поддерживать здоровый вес тела. И несмотря на банальность этих советов, они позволяют понизить вероятность возникновения вот таких вот спорадических форм рака процентов на 40. И это очень много. Подробно про профилактику и диагностику таких обычных случаев рака рассказывает Илья Фоминцев, директор фонда профилактики рака, в другом ролике своего. А 10% случаев рака, они совсем другие. Они возникают тоже из-за генетических мутаций, но эти генетические мутации передались человеку по наследству, он их наследовал от родителей. Вот про них мы сегодня и поговорим подробно. Если человек унаследовал такую мутацию, то у него сильно выше риск заболеть одним видом рака или несколькими родственными онкологическими заболеваниями. Ну, например, есть такой ген, BRCA1. Название гена ничего толкового не обозначает, просто биологи называют гены странными названиями. Если у человека есть мутация в гене BRCA1, то, если человек женщина, то риск заболеть раком молочной железы у носителя мутации повышается с 6% до почти 90%. А риск заболеть раком яичников повышается с 1% до 45%. То есть это очень такие большие цифры. Но при этом есть вероятность того, что человек-носитель мутации не заболеет. Генов много разных. Есть вот, например, еще ген MLH1. Если человек унаследовал мутацию в этом гене, то у него повышается риск развития рака кишечника с где-то 3-4% до почти 70%. А еще повышается риск развития рака желудка и рака эндометрия. Всего известно несколько десятков генов, мутации в которых повышают риск развития рака. Высокий риск передается по наследству вместе с мутацией, поэтому о том, есть у человека наследственная форма рака или нет, есть высокий риск или нет, можно судить по онкологическим заболеваниям, которыми болели его родственники, по семейной истории. Например, если кровные родственники человека по одной линии заболевали слишком часто одним и тем же видом рака, то это основание полагать, что риск развития этого вида рака у человека повышен из-за наследственных мутаций. Еще важно знать, что наследственные формы рака развиваются раньше, чем обычные. Поэтому если в семье человека кто-то заболел до 50 лет, то это повод подумать о том, что этот рак не спорадический, а наследственный. А значит, нужно провериться. Как провериться? С помощью генетического тестирования. И тут вы, наверное, хотите спросить, а зачем проверяться? Какую пользу может принести знание о том, что ваш риск заболеть раком кишечника составляет 70%? На самом деле очень большую. А для людей с наследственными формами рака известно множество способов снизить риск заболевания или выявить его на ранней стадии, когда
рак лечится относительно хорошо. Кроме лекарств, есть более радикальные способы снизить риск развития рака. Например, при наследственном раке молочной железы яичников рекомендуют после рождения всех запланированных детей или после достижения менопаузы удалить яичники. Этот орган нужен только для репродукции, и при использовании гормонозаместительной терапии, в общем-то, удаление яичников не несет в себе никаких рисков для здоровья. Кроме того, женщины с мутацией в генах BRCA1, BRCA2 рекомендуют удалить молочные железы где-то начиная с 40-летнего возраста. Эти операции позволяют снизить риск развития рака с 90% до 5-10%. То есть это достаточно незначительных цифр, которые характерны для людей без наследственной предрасположенности. Эти операции сделали себе Анджелина Джоли. У нее от рака яичников и от рака молочной железы погибло несколько родственников по женской линии. Собственно, мама, бабушка, прабабушка и тетя. Она сделала генетическое тестирование. У нее обнаружили мутацию в гене BRCA1. Через некоторое время она провела операцию по удалению яичников, а через 2 года после этого удалила себе молочные железы. А еще она сделала это публично. Написала 2 колонки в New York Times, поэтому про этот случай знает очень большое количество людей, которые до этого ничего не знали про наследственные формы рака. Кроме снижения риска, очень важно поймать рак на ранней стадии, потому что на ранней стадии его гораздо легче вылечить. И для людей с наследственной предрасположенностью нужны несколько другие обследования, которые начинаются в более раннем возрасте и проводятся гораздо чаще. Например, для женщин с тем же самым наследственным раком молочной железы яичников маммографию нужно проводить, начиная с 25 лет. А с 30 лет нужно каждый год проводить маммографию и МРТ молочной железы. А женщинам без наследственной предрасположенности эти обследования нужно проходить реже и в более позднем возрасте. А еще наследственные формы рака лечатся по-другому. Поэтому знание наследственной предрасположенности позволяет подобрать более эффективную и безопасную терапию, если человек все-таки заболел раком. Если вы беспокоитесь о раке, то, во-первых, правильно делаете, что беспокоитесь, а во-вторых, смотрите повнимательнее на то, чем и когда болели ваши родственники. Возможно, вы обнаружите там что-то подозрительное. Ах да, про снижение рисков развития рака можно почитать в нашем телеграм-канале. Ссылка в описании.